Вітання глядачам телеканалу РТБ в ефірі. Передача один на один заняття будь-яким видом спорту це вагомий внесок у розвиток особистості, крок до зміцнення душі та тіла. Якщо ж цей спорт представляє собою цілу епоху розвитку та еволюції людства, то кращого співрозмовника, як Віктора Сидоровича, президента Федерації Фодокан Карате до України, не знайти. Вітаю вас! Добрий день. пане вікторе. Про вас жителі рівного та області достатньо знають як про майстра спорту, людина, яка неодноразово їздила за кордон, представляла і країну, і рівненщину, виховала багатьох, багатьох юних спортсменів. Тому, можливо, ми про це не будемо зараз говорити, не будемо розглядати те, чим ви займаєтесь. А є один цікавий нюанс: ви нещодавно повернулися з Японії. Розкажіть, що ви там робили? Чим займалися? в Який спосіб потрапили? я в Японію поїхав ну, якби, по приглашенню з японської сторони. Це була часна поїздка. я просто хотів познайомитися з японським майстром, е вот, шатакан от, І по його приглашенню поїхав в Японію, щоб підвищити свій рівень кваліфікаційний. И в то же время, чтобы увидеть Японию, потому что я думаю, что любой человек, который занимается серьезно боевыми искусствами, тем более японскими, вот, но он мечтает о том, чтобы хоть раз там по Японии побывать. Если мне уже выпала такая возможность, конечно, я ее воспользовался, я съездил. Вы поехали подвышивать свою майстерность. Питание, а чего вам на разве потребно? Вы и так вызнанный мастер. Нельзя говорить, «вызнанный мастер, это неправильно. Вот, допустим, тот человек, которому я ездил, сенсей Пэмбатаманх, он, когда речь идет о мастерстве, допустим, у него уровень высокий, восьмой дан, он шеф-инструктор Японской федерации Шатакан Каратедо, он говорил, ты должен заниматься каждый день, не жалея себя. И, может быть, когда-нибудь кто-нибудь скажет а у тебя неплохо получается. А может быть, это никто никогда и не скажет. Но это не важно. То есть досконалости не меж и нужно весь час работать. Ты работаешь для себя, ты не, не работаешь для кого-то, ты не работаешь на какой-то результат, это не спорт. Ты работаешь на свое внутреннее развитие, на улучшение своей внешней формы и внутренней. А это бесконечный процесс. Поэтому здесь ставить какие-то лимиты или называть какие-то мастерством это нельзя, потому что, возможно, ты вся жизнь уйдет на то, и ты не, не станешь мастером. А с тем мастером, до которого вы ездили в гости, где вы познакомились? Ну, я в интернете его увидел, случайно. Есть российский телеканал «Боец», там есть программа, посвященная боевым искусствам, называется «Дантест». И э, у них была поездка в Японию, они э, сняли такой цикл программ, московское телевидение, по японским мастерам. И там целая такая большая программа была посвящена вот сенсею Пэмбатэман. Э, что мне понравилось в нем, я, я знаком и знаю многих выдающихся японских мастеров, и как бы э, есть возможность с ними и контактировать. Да? Но почему именно этот? Потому что... Я увидел вот, э, его образ мышления, его образ жизни, его какие-то приоритеты жизненные, которые мне очень близки. То есть он относится к боевым искусствам и к своим занятиям карате э, как вот к дороге, как к пути. Это очень важно. Это вот это японский «до», путь, путь, по которому ты движешься. Ты по нему идешь до конца жизни, ты развиваешься. И не важно, что скажут другие об этом, важно, что ты сам чувствуешь и делаешь. То есть вот эта духовная линия мне была очень важна. Я когда это увидел, я сразу попытался с ним связаться. Но поскольку сейчас интернет, информация, все есть, я увидел, что у него семинар скоро будет в Польше. В Польшу легко поехать. Я поехал туда на семинар, поработал там с ним и познакомился ближе. После чего он меня пригласил в Японию. Стосовно поїздки до Японії ми повернемося трішки пізніше. А що цікавить, тоді ж були катастрофічні наслідки, якраз від цунамі від вибуху на атомному реакторі. Вам не страшно було туди їхати? Фокусіма? Не... проблема с фокусимом. Тобто вас не друзі, близькі, рідні, не відмовляли? Отговаривали. любила такое. Отговаривали, що я що це, не в себе, чого я туда їду. оттуда народ уезжает, а я туди їду. Ну, скажем так, я в 1986 году, коли взорвався Чорнобиль, працював з дітьми, тільки вивезеними. Я тоді був учителем. И нас, молодых учителей в районе, как бы мобилизовали для работы с детьми, которых выводили из Припяти и Славутича. Я работал напрямую с зараженными детьми, с этим всеми. Три месяца с ними проработал. Я знаю, что такое радиация. Поэтому у меня не было страха. Ну, а там откласти поездку, для примера, знаю, бережи, Бог бережи. Там страх есть, его немає, а то все ж таки. Ну, а, видите, да. а, во-первых, я же следил тоже за тем, что происходит в Японии. И я прекрасно знал, что ради, ради, радиоактивный фонд в Токио, например, меньше, чем в Киеве. Чего мне бояться? Тем более, что то место, где я был, находилось не на севере Японии, где Фукусима, а в центральной части, совсем другой стороне. Вот. Да даже я, наверное, бы поехал, если бы там было бы посерьезнее. Ну, потому что... Здесь теж нужно какую-то силу духа проявлять. Если всего бояться, ты нічого не добьешся. До речі, цікаво почути з уст очевидця, як себе поводили японці. Була певна паніка, ажіотажна навколо тієї проблеми, яка їх спонукала. Я був в конце мая, да, когда ну, как бы ситуація вся уровсилась. Я вообще не заметил никакой паники. Если бы я не видел э, по телевизору, иногда включал телевизор, смотрел э, репортажи из Фокусимы, такое было бы впечатление, что в Японии вообще ничего не произошло. Единственное, наверное, меня удивило, да, когда мы прилетели в Нариту это аэропорт Токио, токийский аэропорт нарита Он вообще очень крупный и такой там много людей всегда. В этот раз мы прилетели, да, он был пустой. То есть туристы не летят в Японию. Но ну, это и все. Больше я не видел ни паники, ни каких-то даже разговоров об этом. Это ну, японцы, японцы Тем более, когда я по телевизору видел репортажи уже изнутри Фукусимы, вокруг реактора, и когда там уже телевидение это все снимало, это говорило уже о том, что ситуация стабилизировалась. Они больше переживали не за радиоактивный там, выход воды, допустим, в океан, они переживали за то, как восстановить ту провинцию, которая была цунами смыта. Добре, дякую вам за цікаву інформацію про те, як переживели свою трагедію японці. Зараз ми попросимо наших режисерів, щоб вони показали відео, яке ви відзняли і привезли. Ось, і по цьому відео ми вже будемо. Коментувати пан Віктор буде нам розповідати про те, що він там побачив, чим він займався. Ну, це аматорське відео. Аматорське, це не професіонал. Я думаю, воно краси своєї не втратило за рахунок цього. Отож, дивимося. Вражаюча природа, і попри те, що це аматорське відео, як ви сказали, цікаво було дивитись. Тепер, будь ласка, пане Вікторе, прокоментуйте. Там спочатку було кладовище. Чому ви знімали кладовище і що в ньому особливого? Е, крім тренувань, які там проходили в дозі, він мене возив, як би показував ті місця, от, этого округа Яманаси, где это все происходило, места красивые, места, как он называл это, места силы. То есть места, где он набирался энергии, где он чувствовал себя хорошо, где он получал гармонию с природой. И он меня специально привозил в эти места. Это вот кладбище, самурайское кладбище старое. Оно находится в горах. Вот. Оно, наряду с тем, что там старые, очень старые могилы есть, там есть памятников много, которые более современные, но э, это не могилы, это э, памятники с именами и фамилиями людей, которые ушли в горы и не вернулись. Э, там справди похованы сами справжние самураи? Э, да, там самые старые могилы, да, самурайские, клан Такеда. Самураи клана Такеды. Округ Яманаси, это было княжество князя Такеды. И самураи, которые служили под его руководством, там были захоронены. Но это не единственное кладбище. Такие кладбища, их несколько, и они часто, часто расположены возле старых храмов синтеистских. А японці взагалі слідкують за ними, дивляться, тобто там порядок, чистота, чи. Да, конечно, для них історія дуже важлива, тому туди і туристи приходять. Правда, от, коли ми ходили, там їх мало було, но как бы не сезон, що називається. Приїжджають туристи з Токіо, з Кіото, приходять, смотрят все. Этот округ вообще пользуется большой популярностью в Японии, потому що дуже екологічно чиста зона, японська така, и люди из мегаполиса. Туда приезжают с семьями отдыхать. А вы вичулы, ось цей дух, про який вам говорив ваш наставник? А -а -а -а. Вичулы, еще вичулы. А вот там был такой водопадик, озеро небольшое. Видео может не передает энергетики. Потому что, когда там сам находишься, ты просто чувствуешь, вот как из этих камней, из этой воды, от этого водопада, от этих деревьев вокруг. Вот идет какая-то сила, она действительно есть. И, э, во-первых, там вода, вот это что в озере, что в реках все, можешь черпать ее пить, она очень чистая, очень чистая и питьевая. И можно пить, набирать во фляги, брать с собой, там без разницы. Япония, вот и округ Яманаси, все э, славится одна из самых чистых, вот, самая чистая почти вода в Японии. Там из нее саке делают. Саке не будет из плохой воды делать. Цикаво, цикаво. И мы подымемся еще другой ролик які ви нам також прокоментуєте, отож дивимося. начали декілька обынки в ось ЕЦ где ДВ Жыличи, вот какие-то храмы, театры. Ролик начинался с старого храма синтеиского, и там вот этот желоб, по которому вода стекала. Все, что интересно, эта вода должна была через всю Японию, я не знаю, откуда она начинает течь, Вот, но нам как объяснили, что чтобы дойти до этого места и стечь здесь, она почти 80 лет течет, эта вода до этого места, чтобы упасть туда. Вот. то есть вода очень чистая, там тоже можно ее пить, и специальные такие черпачки есть, чтобы ее пить. И там просто в кадр не попала, вокруг нее растет э, такая зелень. Я потом спросил, что это, мне сказали, что это васаби. То есть вот этот хрен их зеленый васаби, он растет только возле очень чистой воды, он не растет где попало. Его поэтому там собирают. А храм старый ему этому храму ну, не знаю, за несколько сотен лет. Всему вот, храму да, всему несколько сотен лет. Да. Я в этом храме принимал обряд. Я участвовал в обряде вместе с настоятелем храма, в синтейском обряде, хотя я сам христианин. Вот, но обряд был простой. Мы просто как бы просили каждый своего Бога, да, за то, чтобы все было хорошо, чтобы все хорошо было в Японии, чтобы все хорошо было в Украине. Вот такой обряд, после которого настоятель дал э, нам конвертики с небольшими записочками на японском языке. Поскольку я по-японски не понимаю, я спросил настоятеля, что здесь написано. Он сказал: Здесь у тебя написано, у каждого было свое. У меня было написано, что настоящая дружба приходит очень редко в жизни, и не пропусти тот момент, когда она к тебе приходит. А там в кадре ще мелькнула дівчина в автентичному японському наряді. Там так кожен день. Ні, це називається Хакама. Це були кадри сняты, там такий парк є, культурне місце відпочинку японців, вот этого округу. где на воде находится вот это строение, да, да на да, воде. Да. Это театр. Японский, древний театр называется театр но. У них есть два вида театра театр но и кабуки. Это театр но это когда актеры выступают в масках, таких страшные. Вот. Он стоит на воде, а публика собирается, когда идет спектакль, представление собирается вокруг, вокруг этого озера, там есть трибуны, или просто на траве сидят, или просто стоят. А вот это озеро, на котором стоит на сваях этот театр, там вы видели там карпы плавают, это, это традиционные японские карпы. И они, они крупные, очень большие, и э, они ручные. То есть они, их Тут можно они гладить. Не боятся они боятся совершенно. Они подплывают, им даешь кушать, их можно гладить по голове. То есть они людей совсем не боятся. Но я так разумею, их и не едят. Не, ну конечно, не едят. В Японии к этому относятся очень серьезно. Если там я вечером мы на машине едем и на дорогу выскакивает стадо оленей штук 15. И э, они не боятся ничего. Совершенно они знают, что их никто убивать не будет. Цікаво, дуже цікаво. Ми продовжуємо дивитись наше відео. Третій ролик, будь ласка, і дізнаємось, чого ще цікавого пан Віктор побачив в Японії. Третій ролик дивимось. це було? Я так розумію, це місце, де ви займалися, тренувалися? Так, да, по-японськи називається доджо, тобто зал для занять бойовими іскусствами. Це доджо от, мастера Пембе Таманга, його личний доджо, який знаходиться в містечці Кубучизава, в якому він живе і тренує. И это как бы является Хонбу-додзе, то есть центральная додзя э, японской э, Нихон Шатакан Карате До японской федерации Шатакан Карате До, э, сенсей является шеф-инструктором этой федерации. Туда приезжают все Японии его ученики тренироваться, и иностранцы приезжают, вот такие как я. Э, вот, э, Да. Як сам цей процес тренувальний? От, що, що цікаво, чи от, додзю в Японії, в якому ви там тренувалися, яке ми побачили, чи воно відрізняється від тих, яких займаються в Україні і безпосередньо ви, і ваші учні? Якщо... Звісно, відрізняється. Во-первых, японські додзі дуже маленькі. Вони не можуть себе дозволити такі великі додзі, як ми. У мене, мой, мой додзі в 4 рази більше, ніж його. Ось вот це? Так. Да. То він он завидует мне, он говорит, боже, у тебе такий большой дозе, я не могу себе такой позволить. Но дело в том, что это дозе его личный, вот, у меня личного нету. Но, скажем так, что они. У него традиционный дозе, такой традиционный, как он должен быть. Он небольшой рассчитан, там больше 6-7 человек взрослых одновременно заниматься не могут. Он тренирует как приезжих, так и детей, и всех желающих, и женщин. То есть он относится к этому не как к спортивной работе. Хоче чоловік займатися, приходи, займайся. Хоча сам, він, звісно, пройшов велику школу серйозну школу. Це мастер, який працював з найвісними майстерами ну, японського карате. Хочу запропонувати вам подивитись далі ролики, оскільки час невпинно спливає. Дивимось наступний четвертий ролик. Його будемо коментувати по його завершенню. Дивимось. Это рабочие моменты обычные. То есть мы туда приехали, что я приехал со своим учеником Игорем Мендиком, что там были еще два человека из Москвы. Вот мы приехали, это все инструктора. Мы приехали туда получать знания, поэтому это шел процесс обмена знаниями. Вот, поэтому оно может быть, оно совсем мы не ехали туда драться, мы ехали получать знания. А поскольку Сенсей Пембетаманг Прошел хорошую школу GKH, там квартиры. Он инструктор GK был. Он был одним из лучших, скажем так, учеников Яхара-сенсея. И с ним 15 лет вместе бок о бок пробыл. Те, кто разбираются в карате, имя Яхара-сенсея знают хорошо. Это знаменитый боец. Плюс сенсей Памбатаманг прошел хорошую школу боев. Вот он, он, он прошел это знаменитые эти трехгодичные курсы штаб-квартиры Джекей, которые называются по-японски Кенчусей. Всего два иностранца прошли за всю историю эти курсы. Это три года, это как в армии. Там очень жестко было все эти три года. Только он прошел, как иностранец, он из Непала сам родом, хотя 30 лет в Японии живет. И еще один белый прошел. Все, все. Больше никто за все эти годы не смог пройти. А ви отримували якісь документи, диплом, те, що ви пройшли, е, з ким так, ще один рівень. Не знаю, наскільки він для вас вагомий і великий? чи ні? Так, звісно, але це моє лічне якби к тому. Допустимо, к федерації, яку я представляю, не має ніякого отношения. Це особисте моє. Я пройшов да, вот курси, я отримав как бы, диплом, о том, що пройшов курси зенкумон. Ну, долго объяснять, что значит зен кумон. Зен это дзен, ку, пустота, мон, ворота, вход. Вот. То есть я прошел эти курсы, я получил ну, как бы сертификат о том, что я их прошел. Ну, и мне было интересно, как японцы отнесутся к моей технике подготовки, поскольку как бы, я тренировался не в Японии. Мне интересно было мой уровень, то есть мой уровень абсолютно соответствует с японским стандартам, это меня порадовало. Поэтому меня зарегистрировали, мой технический уровень в Японской Федерации, соответственно в Будда-паспортах и так далее, то есть японцы подтвердили, что редко бывает вот уровень. А як вам вдалося на вашу думку ось цей рівень свій підняти до того, що в Японії, оскільки ви ж не там займалися, все ж таки школа інша вона однозначно дається? Ні, ні, якраз раз тому що мій вчитель, учитель з яким я 18 років, Сенсей Илья Йорга, основатель Фудекан, він учился у найкращих японських корифеєв майстерів, на протягом 50 років почти. То не він і там. Я дякую вам за розмову. Час наш вичерпано. Бажаю вам спортивних звершень та перемог. А глядачам нагадую, що гостем у студії був президент Федерації «Фудокан Карате до України Віктор Сидорович. Залишайтесь на телеканалі РТБ. До зустрічі. Щасливо.